Ich grüße euch herzlich. Ja, wir freuen uns alle auf Weihnachten. Weihnachten, auf Geschenke, auf Jesu Geburt. Vor circa 2000 Jahren ist Jesus auf dieser Erde geboren, im Stall. Aber er kommt wieder. Er kommt aber nicht als Baby, er kommt wie ein Richter auf die Erde, um seine Braut zu holen. Und die Braut ist derjenige, der in wessen Herzen Jesus geboren ist. Ему нигде не дали места в ту ночь, когда он был рожден. Хоть было много, всем о нем известно, хоть каждый был предупрежден. И зря стучал Иосиф в двери, прося впустить его в дома. Их запирали, не хотели, чтоб жизнь была там рождена. Ища причины отказаться, закрыли двери пред Творцом, а он так жаждал там рождаться, благословить их светлый дом. Но были все в своих заботах, в своей большой земной возне, погрязли в бизнесе, в работах и в ежедневной суете. И все казалось слишком важным, чтобы просто в сторону сложить, чтоб когда Бог стучит однажды, взять просто двери и открыть. Но нет, там кто-то ужин стряпал, учился кто-то спал, кто над родным у гроба плакал, а кто-то Санту в гости ждал. Кто строил дом, а кто влюбился, а кто в кафе плясал и пел, а кто-то в детях растворился, кто интересный фильм смотрел. Кто к свадьбе быть хотел готовым, кто ждал друзей, кто клял врагов. Но дверь открыть и встретить Бога никто в ту ночь был не готов. И жизнь текла в обыкновение своим безменным чередом. Бог всем мешал своим рождением, отверг Иисуса каждый дом. Закрыта дверь, одна, другая, а город жил в закате дня. Иосиф мимо шел, страдая, нет места Божье для тебя. Нет ни одной открытой двери, глаза закрыты и сердца, чтоб распознать тебя сумели, рождение в тот мир Творца. А я хочу, чтобы глаза прозрели, и сердце новое хочу. В слепом и черством Вифлееме я догоню, я закричу. Ему не дам я удалиться, склонив колени и главу, я закричу, пусть Бог родится в моей душе, в моем хлеву. Да, не хоромы здесь, я знаю, воняет прошлый мой порог, и грязь ошибок налипает навозом на подошвы ног. Пустая, сохшая солома, пустые мысли и слова. Прости, имею я немного, но вот этот хлеб, моя душа. Зайди с женой, располагайся, а я готова буду ждать. Рождайся здесь, мой Бог, рождайся. Я рада я тебя встречать. И криком детским озарится мой хлев, откроются глаза. С Иисусом вместе вновь родится моя душа, моя душа. Звездой Давида с небосклона они вдвоем освящены. Так стало Господу угодно родиться в хлеве от жены. Не брезговал моею грязью, за вонь в хлеву не упрекал. Небес невидимою связью двоих навеки нас связал. О Рождество, звезда Давида, Иисуса крик прорезал ночь. Ты миру Бога подарила, а Богу подарила дочь. О Рождество! Твой смысл сегодня народ попрал и не сберег, но для меня оно навеки. В моем хлеву рожденный Бог, в моей душе рожденный Бог.